Приветствую вас, друзья! Не прошло и нескольких месяцев. Монеты, которые я в прошлом ролике отвозил в Мюнхен, вернулись. И давайте посмотрим, насколько точны были мои прогнозы, что монеты получили. Мне самому интересно все это сравнить. Итак, первая монета 5 марок, 200 лет Королевства Пруссия. Как видите, монета получила МС-63. Я тогда перед отправкой предполагал, что монета получит МС-62, возможно, 63. Монета получила МС-63, как бы по верхней планке моих ожиданий, что приятно. Красивейшая 5 марок Веймарской республики. Получила монета МС-63. Я предполагал, будет МС-64. Но, к сожалению, наверное, все-таки вот этот удар на крыле, о котором я говорил слева внизу, возможно, из-за этого понизили грейд монете. Потому что по яркости, конечно, она смотрится просто нереально круто. Но, тем не менее, 63. Еще 5 марок Веймарской республики. Здесь я не ошибся. Я предполагал от МС-64. Монета получила МС-64+, чем я очень доволен. Было несколько, вернее, имеется несколько волосяных царапинок на вот этой монете внизу ладони. Но, как я и предполагал, компания не посчитала это чисткой. И, скорее всего, отнесли это к следам времени. И монета получила отличный грейд. Хотя, как я и говорил, монета имеет чистку штемпеля. Но это не чистка монеты. Поэтому на грейд это никак не влияет. Еще 5 марочек, это уже немецкая империя. Монета получила МС-64. Красивая, оригинальная монета. 350 лет Йенскому университету. Ну, монета заслуженно получила этот грейд. Я предполагал, что будет МС-63-64. Ну, в принципе, не ошибся. Луитпольд баварский 5 марок. Тоже получил предполагаемый грейд. Я говорил, что будет МС-62. Выше не дадут. Ну, в принципе, так и произошло. МС-62. Вот эта монетка. Я говорил, что у нее зеркальное поле. Тот же Луитпольд, только уже 3 марки. И я предполагал МС-63-64. Но, друзья, грейд, который монета получила, превзошел все мои ожидания. Монета получила МС-65. Монета сразу в моих глазах стала просто нереально крутой. Когда я ее держал в обычном виде в руках, мне не казалось, что она такая крутая. Но, получив эти циферки, меняется немножко осознание. Хотя, в принципе, ничего не поменялось. Монета-то та же. Но видите, да, насколько она зеркальная, какое у нее поле. То есть вот в таком положении, если монету сфотографировать, можно подумать, что здесь Proof 65 Cameo. Красивая монета, очень красивая. Шикарно смотрится. Очень доволен. Купил я эту монету, кстати, на Фломаркте в городе Магдебурге за 35 евро. Немножко ее помыло, она грязненькая была, и монета вот теперь имеет вот такой цифровой грейд. Вот это тоже очень интересная монетка, непростая, это Анхальт. Здесь не дешевая очень монета. Этих монет было куплено 2 штуки на аукционе. Одну из них я забраковал, на ней была чистка. А вот эта монета оказалась очень интересной, хотя аукцион оценил ее невысоко, в фацюглях всего лишь.
Вот, но тем не менее, смотрите, какой грейд монета получила. Очень классный грейд для этой монеты, она очень сильно подорожала. Она и так, в принципе, не дешевая была. За 700 евро эта монета была куплена, она в каталоге стоит еще дороже в штемпельном состоянии. Ну, сейчас, я думаю, у нее цена поднялась далеко за 1000. Ну, такая монетка. Самому приятно. Очень порадовал грейд. Я, в принципе, и говорил, что монета получит 63-64. Ну вот, по верхней планочке все пошло отлично. Следующая монетка. 3 марочки Веймарской республики. Освобождение Рейленда. Птичка на мосту на сленге коллекционеров. Монетка МС-64 получила. Я предполагал от МС-64 и выше, но МС-64 все-таки она получила, поэтому можно сказать, что я не ошибся. Хорошая монетка, красивая, с хорошим чистым полем, заслуженный грейд. Университет Марбург, я ее, как и обещал, помыл. Помните, какая она была серая, такая грязноватая патина на ней была? Я ее потом помыл, и монетка засияла. Но все равно, как я и предполагал, МС-63. Есть здесь небольшие потертости поля, мешковой сохран, который, думаю, не дал ей получить более высокий грейд. Ну, в общем, в принципе, что я и говорил, то она и получила. Это у нас монетка, которая меня очень удивила. Я предполагал, что она получит МС-63. Но монетка получила МС-65, как вы видите. Хотя у нее присутствует износ рельефа. И подобную монету несколько месяцев назад я тоже слабировал. И монета получила МС-63. Имела примерно такую же яркость и примерно такие же проблемы с рельефом. Не знаю, по какой причине, в силу какого хорошего настроения у экспертов, монета получила МС-65. Честно говоря, для меня полная неожиданность. В данном случае можно сказать, что фиаско по прогнозам, но это хорошая фиаско. 65 против 63 – это просто супер бонус. Немецкая империя, 3 марочки, университет Берлин, Пруссия. Монетка получила ожидаемое МС-63, как я и говорил. Чудес не случилось с этой монетой. Поэтому все здесь было, как и думалось. Так, многострадальная монета. Если кто смотрит мои ролики постоянно, то об этой монете, видите, да, зеркальное поле, я уже рассказывал, значит, повторюсь быстренько. То есть монета в состоянии proof. Значит, куплена была она в обычном состоянии с очень темной густой патиной, почти темно-темно-коричневой, почти черной. На монете ничего не было видно. Монета была отправлена в компанию NGC и получила грейд Proof 63. Потом с владельцем монеты, это не моя монета, с владельцем монеты мы переговорили, я порекомендовал ему все-таки эту монету помыть и попробовать перегрейдить. Мы ее помыли, вернее, я ее помыл. И монетка стала намного, конечно, приятнее. Сейчас просто свет, со светом она выглядит не совсем на proof. Сейчас я свет выключу. И вот видно монетка в каком состоянии, да? Ну, вот такая монетка. То есть монетка очень хорошая, как для пруфа. Туда кто-то из ребят мне писал в комментариях, что монета под светом лампы, в прошлый раз, когда я ее снимал, потеряла признаки пруфа после мытья. Но не потеряла, как вы видите, получила монета Proof 64 Cameo.
Итак, она была помыта и повторно отправлена на слабирование вместе со всеми монетами вот этими. Ну и, как вы видите, получила монета Proof 64 Cameo, что очень порадовало, невзирая на то, что вот с этой стороны, над головой и с левой стороны по полю есть небольшие царапины. Они вылезли после патины, когда она смылась. Но, тем не менее, монета получила Proof 64 Cameo. Так что монетка порадовала. И предположения сбылись, хотя у меня были такие двоякие предположения. Царапины пугали, что монета получит тот же грейд, но ее яркость говорила, что она может получить больше. Ну вот, монета получила... Но камео я не ожидал, конечно. Камео не предполагалось. Я думал, будет просто Proof 64, без камео. Ну, еще добавили камео. Приятный бонус. Так, простые три марки Веймарской республики, то есть монета обиходная. В обычном состоянии она выглядела немножко серовато. Я ее немножко сполоснул. Предполагал я, что она получит грейд MS61, MS62. Но, честно говорю, я больше склонялся к MS61. Но монете дали MS62, что порадовало. Ну и приятно. MS62 это намного лучше, чем MS61. А вот это полная фиаско. Смотрите, какая классная монетка. Монетка просто... Я эту монету купил, кстати, очень дорого. Я ее купил гораздо дороже, чем цена по рынку. Я надеялся, что монета получит очень высокий грейд. Я думал MS65 и выше. Поэтому рискнул, заплатил дорого, продавец не уступал особо. Обошлась эта мне монета в 150 евро, если я не ошибаюсь. Но я говорю, я предполагал очень высокий грейд. А результат, ребята, где эта чистка, я не понимаю. Я, вот уже в слабе монету изучал. Слаб, конечно, немножко мешает рассматривать. Но я ее перед отправкой 200 тысяч раз проверял. И проверил сейчас. Я не могу чистку найти. Я не понимаю, где здесь чистка. Здесь есть буквально 2-3 волосяных царапинки. Вот 2 вот здесь вот и 1 на шее. Это все, что я смог найти. То есть чистка это никак не может являться. Я не знаю, почему чистка. Но вот это вот реально фиаско. Это попадос. Это единственный попадос здесь, в этой партии монет, но он случился. Поэтому, честно говоря, я склоняюсь к тому, что я отправлю ее на перегрейдинг еще раз. Она, конечно, выйдет уже золотой, но тут уже просто вот, я не знаю. Хочу еще раз проверить, где эта чистка, почему они дали чистку. Поэтому я думаю, что я слаб сломаю и монету отправлю еще раз на перегрейдинг. Потом обязательно покажу результаты. Еще монетка, которую я уже тоже показывал в предыдущих роликах. Эта монетка мылась вместе с вот этой. Сейчас покажу. Вот. У меня есть ролик. Вот эти 2 монеты я мою. Значит, обе монеты были в патине. 5 марок были в такой пятнистой, некрасивой, грязной патине. А Магдебург, 3 марки, разорение города Магдебург, была в такой серой матовой патине. И вот эти 2 монетки были помыты. Прям ролик по этим 2 монеткам есть. И вот результат слабирования перед вами. Монетка получила MS63. В принципе, я и предполагал этот грейд. Говорил, что она MS63 получит. Ну, отлично. Я не ошибся. И вот еще одна последняя монетка. Тоже курсовая монетка 2 марки Веймарской республики. Я предполагал, что монета получит MS64. Монета получила MS63. Я даже не помню, может, я говорил MS63, 64. Ну, что-то такое я говорил. Вот. Но в голове у меня сидела, помню точно, MS64. Ну, получила чуть-чуть ниже монета, грейд. Ну вот, в принципе, в угадайке я сыграл в этот раз неплохо.
Прям начинаешь себя чувствовать экспертом, если не обрать внимание монету, которая получила клининг. Спасибо, друзья, всем за просмотр. Надеюсь, монеты понравились. Всем желаю хорошего настроения, удачи, хороших качественных монет, мирного неба и до новых встреч.